Не бойтесь просто так сказать спасибо ветерану. Он жизнью рисковал, чтоб живы были мы. С любимой не виделся годами, товарищи терял в опасные бои. Ветераны, в вашем сердце вы боевые раны, и каждый орден на шинели мужество печать. Клянемся, не забудем, и внуки наши ратный подвиг будут знать. И каждый год минуту молча, костру душой прильнув стоять. Спасибо вам, что вы прошли Берлин, прошли и Австрию, и Прагу. Спасибо за отчизну, за отвагу. Спасибо вам за солнце, за этот запах мая, за ландыш и сирень, и звонкую грозу, за детский смех и в память павшим светлую слезу.